Главное сейчас, это не расшатывать ситуацию, а вот ее грамотно изложить. И дальше ее мы поддержим, так сказать. Сегодня так сказать, мы вышли, чтобы показать свое недовольство в первую очередь. На сегодняшний день решение пока да, до конца, в то не придет. Да, именно сейчас вот. есть возможность Поэтому да. Значит, я думаю, что до конца э, все те моменты, которые должны быть учтены, все пожелания, они будут учтены. Я не думаю, что стипендии лишатся студентов. Вот. Я думаю, что стипендии будут. Но ципендии будут пропорционально вашего вклада в общее дело образования. Я вийшла на акцію проти законопроекту 51.30, який обмежує права студентів, і він дає він не дає визначеності у розмірі стипендії. зараз відміняє визначеного розміру. І тобто, ми тепер не можемо знати, скільки людей яку стипендію будуть отримувати. Тому ми зараз хочемо, щоб стипендію навпаки підвищили до прожиткового мінімуму. Потому что студентов так работают и получают эту стипендию, и почти выживают. Очень хитрый ход а, принимать подобные законопроекты, когда у студентов сессия, да, и они не могут оторвать головы, и потом как бы уже их ставят постфактум о том, что вот такая ситуация. Какие организации представлены и чьи тут профсоюзы? А, Рупор – это независимая студенческая организация и независимые активисты Харькова, без какой-либо там партийности или организации. А и який с студентским поспилком? мы пытаемся общаться с официальными профсоюзами, но они от чего-то игнорируют наши просьбы поучаствовать, посодействовать улучшению условий студентов. И, естественно, но они Они не захотіли приходити к сожалению. Пожкі, будь ласка, що для вас означає стипендія? Для мене означає стипендія це життя. Виживати. Адже в нашій країні з такими з такими цінами, з такою стипендією, дуже тяжко виживати, нажита виживати.